Внимание! Начинаем операцию под кодовым названием «Будильник». Прошу всех проверить свое личное оружие. Стой, ты куда? В школу тороплюсь, на урок. А чё это ты мокрый такой? Проспал, что ли? Нет, я из бассейна бегу. 1,5 часа с вышки прыгал. Пусти, в школу опоздали. Постой! Ты тут какой-то сверток уронил. Вот спасибо! Это мое расписание. Чего-чего? Расписание? А я думал, это расчеты полета ракеты на Марс. Какой еще Марс? В расписании нет никакого Марса. Вот смотри. 13:15 музыка. 14 станция юных техников. 16 кружок филателистов. Понимаешь? Марки собираем. 18:45 бальные танцы. 19:30 фигурное катание. 21 шахматы. Никакого Марса нет. Это что ж, все на сегодня? Конечно! Завтра будут другие дела. Так что если потеряю расписание, все, сойду с рельсов, и тогда круженье всех маминых надежд. Это кем ж тебя мама хочет видеть-то? Астрономом. Астрономический кружок с 11 часов вечера до 4 утра. Наблюдаю звезды. Слушай, ну а когда ж ты спишь? А вот сейчас приду на уроках, вздремну немножко и опять давай. Слушай, а что ты встал? Мне же в школу пора. Сейчас звонок будет. Да погоди ты, не будет никакого звонка. Ты смотри, в школу-то не идет никто. Сегодня же воскресенье, выходной, отдыхают все. И бассейн, то, кстати говоря, закрыт сегодня, санитарный день. Да? А с чего же это я все утро прыгал? Что ты ко мне привязал? Сказала, не забудешь сама. Ну не надо. Сама еще попросишь. Не попрошу, не беспокойся. Попросишь, еще клянчить будешь. Ага, да у тебя там и смотрители. Не то, что воротить. Подумаешь, накопил несколько штук и развоображалась. Это ты развоображалась. Ольга, иди сюда. Ты чего с Динкой ругаешься? Да из-за артистов. Воображала несчастная, не хочет со мной меняться. А у меня тоже есть. Ну-ка покажи. У тебя сколько? 120 артистов. Всего за месяц накопила. А у этой воображала Зинки 279. Ух ты! А у тебя сколько? У меня меньше. 97. А у меня больше. Слушай, а я буду копить и больше тебя накоплю. Больше меня не накопишь. У меня мама на почте работает. У нее на почте этих артистов завались. Она мне хоть еще 100 штук принесет, если попрошу. Оль, давай меняться. На что? Во! Ты мне Пугачеву, а я тебе Миронова. У тебя Миронов не цветной, а Пугачева цветная. Ну тогда возьми Гурченко, она цветная. Мне платье какое-то некрасивое. А я виновата, что он такое платье одела. Мне нравится Гурченко. Возьми Янковского. Он старый и в шляпе. А я виновата, что он
надел? Я шляпу с него должна снимать, что ли? Не знаю. Не хочу я с тобой меняться. У тебя все артисты какие-то некрасивые. Ну и не надо. Я своего Янковского на кого хочешь сменяю. Ну-ка, ну-ка. А язык у тебя цветной. Язык не меняю. Мне не надо. Слушай, Оль. Чего? А пошли сегодня в кино? Я в кино не хожу. Почему? Потому. Ну почему? Я деньги коплю. А зачем тебе деньги? Если я не схожу в кино, я на эти деньги могу купить 2 цветных артиста. Ну и что? А то, что у меня тогда будет 122. А потом? А потом 200, потом 300, потом 500. Ну а потом? А потом сбудется моя мечта. А какая у тебя мечта? Я скажу этой воображале Зинке, что у меня 500 цветных артистов, и она лопнет от зависти. Давай дневник. А зачем тебе мой дневник? Замечание напишу. А за что замечание? Как за что замечание? Ты в школу опоздал на 2 минуты. Давай дневник быстро. Ну подумаешь, на 2 минуты сразу дневник. Стой! Ты что, порядка не знаешь? Давай дневник быстро. Сейчас. Ну чего это себе старушка думает? Ну когда я ее к порядку приучу? Что ты там все ворчишь? Кем ты недоволен? Кем? Бабушкой. Чьей бабушкой? Ну моей ведь, не твоей. А при чем твоя бабушка? Да вечно она мне по утрам возится, полгода портфель собирает. Вот и сейчас, кажется, дневник положить забыла. Значит, нет дневника, да? Ну тогда тебе придется список занести. И директору доложить. Эх, тебе и попадет. Как фамилия? А ты, собственно, кто такой? Я? Я дежурный, ты что, не видишь, что ли? А у дежурных повязка должна быть, а у тебя нет. Это все дедушка. Вчера повязку постирал, погладил, приготовил, а в портфель забыл положить. Ну, я приду домой, ему задам. Иванов! Ну? Иванов, у тебя совесть есть? Есть, а что? Нет, он еще спрашивает. Что ты должен был сделать завтрашнему отрядному сбору? Ну, этот, как его? Альбом. Правильно, Иванов. Альбом. А где он? Почему я его до сих пор не вижу? В общем, так, Иванов, делай, что хочешь, но чтобы завтра альбом был здесь. Петров! Ну? У тебя совесть есть? Есть, а что? Нет, он еще спрашивает. Я тебе что велел приготовить к завтрашнему отрядному сбору? Ну этот, как там его? Альбом. Правильно, альбом. А где он? Почему я его не вижу? В общем так, Петров, делай, что хочешь, но чтоб завтра альбом был здесь.
Сидоров, у тебя совесть есть? Есть. А что? Нет, он еще спрашивает. Что ты должен был приготовить к завтрашнему отрядному сбору? Ну, это как его? Альбом. Правильно, Сидоров, альбом. А где он? Почему я его здесь не вижу? В общем, так, Сидоров, делай, что хочешь, но чтобы завтра альбом был здесь. Алло, папа! Папа, у тебя совесть есть? Где тот альбом, который ты должен сделать к завтрашнему отрядному сбору? Ребята, вставайте скорее на свои места! Вожатый идет! На места! Вожатый входит в класс, и мы все хором говорим: здравствуйте! Давайте порепетируем. 3, 4. Здравствуйте! Ну кто же так здоровается? Не громко и не дружно. Давайте еще раз. 3, 4. Здравствуйте! Вот молодцы, хорошо. Значит так, вожатый входит в класс, и ты, Танька, ему даришь цветы и говоришь речь. А где ты их взял? Да там, на 3-м этаже, в цветочном горшочке нарвал. Да ты что? Юнаты их выращивали, а ты их взял и сорвал. Да они все равно когда-нибудь завянут. А тут такой праздник, вожатый в класс приходит. Тихо. Кажется, идет. Привет, октябрята! О, за цветочки спасибо. Я их своему тренеру по самбо подарю. У него как раз сегодня день рождения. Ну? А что это вы на меня все так смотрите? Словно ни разу не видели. Да и я вас, признаться, что-то не узнаю. Вы что здесь, все новенькие, что ли? А мы вас не знаем. Вы у нас первый раз? Как это в первый? Ты что? Я же тогда, в сентябре, забегал. Говорил, буду вожатым. Че, память отшибла? Могу напомнить, приемчики «Будь здоров» знаю. Ну-ка ты, Хлебкий, иди сюда. Смотрите. Раз. Видали? Мишка, привет! Привет. Ты что здесь делаешь? Пошли к своим. Я и так у своих. Вот видишь, тренировку по самбо провожу. Ку-ку, у нас же подшефный, 2 Б. А у нас второе А. Правда, что ли, 2 А? Ну вот, опять перепутал. Только зря время потерял. Танька, сбегай на 3-й этаж. Нарви еще цветочков. Сейчас и 7 А вожатые придут. Привет, октябрята! А, Витька! Ой, мамочка! Витька, ты что, решил мне мстить? За что? За то, что красиво на свидание к аптеке ходила. Ой, мамочки, как романтично. А почему ты нас аптеки не выследил? Да нет, это я тебе в подарок.
принес. На, в хозяйстве пригодится. Ты же говорила, что поварихой хочешь стать. А к аптеке меня мама не пустила. После твоих вчерашних пирожков меня скорую помощь вызывали. Поварихой быть я уже передумала. Витька, вчера по телевизору конкурс парикмахеров показывали. Ой, мамочки, вот это профессия. Я теперь твердо решила, буду парикмахером. Вот смотри, даже белый халат у сестры выпросила. Поздравляю. Спасибо. Витька, это хорошо, что ты пришел. Слушай, Витька, посмотри, как ты зарос. Давай я на тебе потренируюсь. Давай я тебя подстригу. А может, не надо, а? Я в четверг стригся. Витька, ну не будь жадный. Что тебе, волос жалко? Да ничего мне не жалко. Я тебе могу даже свою клюшку подарить. Ой, Витька, ну зачем мне твоя клюшка? Я же не хоккеистом, а парикмахером хочу быть. Витька, ну давай. Не. Витька, ну давай. Не, сказал нет. Ах, нет. А зачем же ты мне тогда записки писал? Таня, я тебя а ты меня трепло. Не хочешь? Ну и не надо. Я тогда Карасева позову. Он настоящий друг. Он для меня все сделает. Ну, звать? Ладно, стриги. Витька, я знаю, что ты настоящий рыцарь. Идем. Так, идем сюда. Так. Здесь. Сейчас я тебе полотенцем обверну. Чего так по телевизору показываю? Так. А теперь закрывай глаза, чтобы волосы не попали. Да, вчера по телевизору как-то немножко не так показывали. Значит, что-то мне парикмахером расхотелось быть. Жалко. Белый халат пропадет. Слушай, Витька, я придумала. Я буду врачом, хирургом. Они же все в белых халатах. Слушай, Витька, а теперь аппендицит не вырезали? Нет. Вот здорово. Приходи ко мне завтра, а? Знаешь, Танечка, позови-ка ты лучше Карасева. У него тоже аппендицит не вырезали. Внимание! Операция под кодовым названием «Будильник» закончена. Благодарю за службу.
Прошу всех сдать личное оружие до следующей передачи. Внимание! Начинаем операцию под кодовым названием «Будильник». Прошу всех проверить свое личное оружие. Пацаны! Кто у вас здесь Егоров? Ну я, а что? Ты? Я. Ну-ка иди-ка сюда. Зачем? Иди сюда, кому говорят. Ну что надо? Так значит, это ты, старова. Ну я, а что? Значит, это ты шумел на математике. Я. И кошку в холодильник ты посадил. Я. Так вот, с сегодняшнего дня ты эти свои штучки брось. Понял? Сейчас почему еще? А потому, что с сегодняшнего дня я над тобой шефствовать буду. Понял? Понял. А ну, расступись. Ну как ты мог, несознательный ты человек, шуметь на математике? У вас что, других уроков нет? Есть и другие уроки, там русский, Вот, чтение, вот, пение. вот, на них и шуми. А на математике, чтобы не гугу. Понял? Понял. А кошку? Ну кто позволил тебе ее мучить? Разве ты не знаешь, что кошка — это друг человека? Эх ты, профессор, это собака, друг человека. Да? И кошка. Она для нас мышей ловит. Ты понимаешь, я хотел, чтобы она сибирской стала. А, так ты опыт ставил? Ну да, Ну и как? помешали Кто? соседи. Сначала она в холодильнике всю колбасу съела, потом орать начала. Соседи прибежали, выпустить заставили.
У нашей кошки слабое здоровье, не закаленная она какая-то. Ну ты даешь. Кошку и в холодильник. Разве это опыт? Вот я помню свою кошку с 9-го этажа на парашюте сбросил. Вот крику-то было. Как? С 9-го этажа? Да, На парашюте? да. Вот здорово. Вот это я понимаю опыт. Да, кстати, это у тебя завуч рогатку отобрал? У меня. Знаешь, какая рогаточка была? Вот. Ты бы еще с собой каменный топор в школу приволок. На зачем бы мне в девчонку стрелять? Да? А вот это? Что такое? Ручка, А вот это? резиночка. Ну ты чего стреляешься? Тебя неандертальцы обучают. На, держи. Придешь домой, потренируешься. Я у тебя завтра зачет принимать буду. А что это такое зачет, а? Зачет? Да. Ну, зачет это, понимаешь, такая штука. Завтра придем в школу, встанем около стены и будем по проходящим девчонкам. Но если хоть в одну промахнешься, я с тобой знаешь, что сделаю? Понял? Понял. Ну ладно, иди. Слушай, а тебя ко мне надолго прикрепили. Пока не справишься. Значит, надолго. Это хорошо. А сейчас выступает гордость нашей школы, победитель районного смотра Евгений Кошечкин. А вы представляете, на районном конкурсе Женя сам поджарил яичницу.
Глянь, Лёх, куда этот народ пошел? В буфет, что ли? Да это 6 Б. Макулатуру собирать пошел. Ну, дай-ка еще пирожок. Держи, Витек. Да это не на репетицию. Ну-ну. Дай-ка еще пирожок. Держи, Витек. Слышь, Лёх, куда 6 В мебель поволок? Да они стоят в мастерскую несут. Ремонтировать будут. Ну-ну. Дай-ка еще пирожок. Держи, Витек. Бля, Лёх, куда девчонки 4 Б поскакали? В детский сад. Кукольный спектакль нам показывать будут. Ну-ну. Эй, мальчик, иди сюда. Мальчик, ты октябренок. Октябренок? Ну, молодец, октябренок. Ну, беги, октябренок, учись. Ну ладно, Леха, пора за дела приниматься. Через 5 минут заседание совета дружины. Пошли, заместитель. Айда, председатель. Так, капитан Пилигрим, это я смотрел. В старте. Очная ставка, ерунда. Ошибка. Человек со звезды, это вчера видел. Космос. Наконец-то. Женька, ты что, опять забыл? Сам на совете отряда голосовал. Все как один на операцию родному микрорайону «Зеленый наряд». Голосовали и нет. Ну, голосовал. Наших кустиков уже все корни высохли. 3-й день голосуем. Ты что, не хочешь, чтобы наш микрорайон был самым зеленым? Все собрались, а его нет. И лопату унес. Бери лопату и пошли. Я что, отказываюсь, да? Отказываюсь? Я вас когда-нибудь подводил? Сейчас только маме позвоню. Алло, Ты мам! давай. Времени совсем нет. В общем так, хлеб купил, да. Пол вымыл. Да, и обед сварил. Нет, мам, ну почему суп из пакетика обижаешь? Как обычно, 1-е, 2-е и 3-е. Да. Что? На 1-е борщ украинский, да. На 2-е утка с яблоками. А на 3-е этот. Да, компот. И еще пирог с яблоками, ну который ты любишь. Ну сейчас пойдем. Да, мам, капусту засолил. 8 3-литровых банок получил. И 3 из-под майонеза. Да. Что? Телевизор? Ну, как обещал. Разобрал, собрал. Вот настроить только осталось. Да, за квартиру заплатил. За свет тоже. Ну вы берите лопату-то, берите, я сейчас. Да, белье замочил. А вот сейчас с товарищами микрорайон «Зеленый наряд» отделим и сразу за стирку, да. Нет, мам,
В аптеку для стекла сходить не успеет. Мам, душ надо выбирать. Тут ж ничего не поделаешь. Зато микрорайон будет в зеленом наряде. Да, папе скажи, что машину его займут только после 8. Пусть меня в гараже подождет. Ага. Так, на чем это остановился? Космос, космос. Тайны жителей Луны. Вот то, что надо. Сеансы. Привет. Слушай, я чуть Петрова синицы из своего подъезда, как угорел, с лопатой выскочили. Ты что, с ним в одном классе учишься? В одном. Да это они лопатку попросили. Операцию микрорайона хотят делать. Кстати, на что с тобой сегодня операция? В космосе тайны жителя Луны. От начала сеанса 20 минут осталось. Чего ж ты раньше не предупредил? Я тебе звонил, занято. Висишь на телефоне. Эх ты, тыковка! Я ж тебе русским языком объяснял. У нас телефон не работает. Там проводок отвалился, а отец вторую неделю припаять не может. Лентяй несчастный. Так, ребята, успокойтесь. Девчонки, сядьте на место. Так, Маша, сядь на место. Начинаем перевыбор пионерского актива. Какие будут предложения? Слушай, Петух, а спорим, что я сейчас угадаю, кто будет председателем, а? Слабо. А на что спорим? Да вот давай фломастер. Идет? Идет. Смотри, Петух, сейчас поднимется Ленка Свистунова и предложит выбрать председателем Кольку Иванова. Ребята, председателем совета отряда я предлагаю выбрать Колю Иванова. Он хороший товарищ, хорошо учится и даже дома бабушке помогает. Голосуем, кто за? Понял, Петух? А смотри, сейчас поднимется Колька и в свою очередь предложит выбрать Светку звеньевой первого звена. Ребята, а я в свою очередь предлагаю выбрать звеньевое первого звена Свету Перову. А, Петух, понял? А сейчас Светка будет отказываться. Ой, ребят, я не могу. У меня много других общественных нагрузок. Но потом у меня музыкальная школа и тройка по рисованию, я не могу. Смотри, сейчас Ирка встанет и скажет: Света, ну ты же пионерка. Свет, ну ты же пионерка. А, смотри, она соглашается. Ну ладно, ребята, если вы настаиваете, я согласна. Голосуем, кто за? Смотри, сейчас Димку Звеньевого поругают за плохую работу, скажет, что он не оправдал доверие, но потом дают возможность исправиться. Но не все у нас в отряде еще благополучно. Вот, например, Дима звеньевой второго звена. А что Дима-то? Что Дима? Как кого ругать, так сразу Дима. А ничего, Дим, сядь. Вот, например, Дима звеньевой второго звена. Никакой общественной работы в Союзе в прошлом году не вел. Он не оправдал возложенного на него доверия. Нехорошо, Дима. Только сама себе и думаешь. Сам-то отличник, а звено у тебя в отряде на последнем месте. Стыдись. Да, ребята, это очень плачевные факты. Но я думаю, Дима найдет в себе силы исправиться. Лично я за него ручаюсь. Дима, тебе дают возможность исправиться. Ребята тебе верят. Так оправдай же доверие. Голосуем, кто за? Ага, Петушок, смотри, сейчас предложат Наташку Звеньевой, а Ирка встанет и скажет, что Наташка хоть и троечница, но искорка в ней есть. Ребята, а в третье звено я предлагаю Наташу. Она хоть и троечница, но искры в ней есть. Голосуем, кто за? На, выиграл. Погоди, Петух, я тебе еще не то скажу. Про остальных? Зачем про остальных? И так все ясно. Тебе в цирке телепатом работать. Каким телепатом? Погоди, на будущий год и ты все знать будешь. Ну ты так, новенький просто.
Я-то в классе как-никак. 5-й год. Голосуем, кто за. Голосуем, кто за. Внимание! Операция под кодовым названием «Будильник» закончена. Благодарю за службу. Прошу всех сдать личное оружие до следующей передачи. Произведение, как всегда, знаете, с элементом юмора, с двойным, с тройным планом. Вот это? Великие такие. Смотрите.